Так выглядит внутренняя часть крыла, обработанная парафином. Зачем парафин? Он хорошо противостоит против воды, влаги, защищает внутреннюю часть крыла. Так она поверху стоит на месте. Все, нижняя часть крыла на месте. Вот так установлена латка, часть днища. Здесь будет еще обвариваться все. Перемерить. Ставим стекло. Очередной раз приходится примерять заднее стекло. Стекло стало то, что надо. Так и должно быть. Щель нормально. Это белые такие точки. Это бывшая контактная сварка этого крыла. Я ее высверлил, поэтому появились такие отверстия. Эти отверстия будут завариваться, это приваривая к кузову, это крыло. Чтобы убедиться, что крыло стоит правильно, сейчас я примерю крышку багажника. Все примерно одинаково. Вот эту вот часть я просил, чтобы прислали крыло до замка, но они прислали вот такой короткой. Пришлось деформированный делать вот такой вот, выравнивать и подгонять, чтобы закрыть это место. Вот так она будет ставиться. Закончена сварка машины. Одеваю резинку для того, чтобы правильно увидеть расположение крышки багажника по отношению к крыльям.
Спереди все точки нужно обработать. Обработка швов закончена. Остались покрасочные работы. Покрываю бампер черным грунтом, небольшим тонким слоем. Бампер выглядит неплохо. Также крышку багажника. Теперь надо все еще раз собрать и посмотреть, как оно гармонирует и подходит одно к другому. Особенно важно зазоры, нет ли перекосов и так дальше. Все подошло великолепно, все нормально. Все готово к покраске. Приятно, что очень хорошо подобран цвет краски. Практически никаких отличий от ее родной краски нет. Покраску закончил. Теперь все детали можно ставить на место. Стекло готово к установке. Первое – это установка заднего стекла. Готов проем. Я никогда не ставил стекло и понятия не имел. Но пришлось пригласить по соседству друзей, которые имеют большой опыт по установке стекол. Поэтому они мне в этом деле очень помогли. Ставлю на место боковушку. Пивом заливаем. Раз, и туда.
Гамбург, Німеччина. Стекло заднее и боковушка стоят. Сутки выдержка. Теперь я начинаю сборку полностью машины. Ставим крышку багажника. Замок. Ставим вентиляционный люк. Начинаю ставить фонари. Все кузовные детали на месте. Все подошло очень хорошо. Теперь осталось от полярной части кузова. Давай, дружок, поедем на рыбалку. Работы закончены. Машина готова. Спасибо за просмотр. А на рыбалке выпьем за свободу. Из наших кружек, рыбацких кружек, поставим мы